На данный момент мы находимся э, в сердце Украины. Сейчас э, мы в программе «Мир наизнанку Украина», и мы возьмем интервью наших военных. Слушайте, сейчас мы находимся. Саша, снимаешь? Сейчас это на связи программа мирная изнанку. Мы приехали к нашим военным. как из здоровья Как бы я командир подразделения калиновского Мы выполняем оперативную боевую задачу в районе междуречья. Оперативная ситуация у нас довольно сложная. Противник отбивает всеми силами как бы мясом и не, не только, и силами бронетехники. Наше ну, наступление успешное, на данный момент мы перегруппируемся в районе данного села, дабы скорректировать наши действия в этом районе. Да. Поэтому... Как мы сейчас видим, аутентично, как раз-таки очень да. символичное событие, Про... строй проходит под Статую Ленина, пройдет за ним. Это все таки Ленин. Поскакал. Так, а как? О, где? А что это? Сейчас начинаем М2А2 Брэдли. Это современная украинская бронемашина. Помашем, помашем Плохой. ручкой. Ну, вообще-то, пройдем дальше. Так. Всё, а выступите. Доброго дня. Доброго дня. Доброго Добрый дня. день. Так, а вы кто у нас? Э, ну, командир взвода. Так, коператор знімається. Так, командир звук. Я комару грамальна. Хочеш видати, скажи, а що зараз приїздить? Е при... Проходження йде складно. На деяких ділянках фронту ворог застосовує дуже масивні свої сили. так само я, сам, я знаю, я теж його Е, -м... На даний момент. Тому так. Да, У нас Улью, було зафіксовано так, навіть застосування найновішої з моделей Т-90. А також дуже велика кількість механізованих військ. Наші бійці тримаються сильно і як тільки можуть, але може настати той момент, коли буде дуже що критично. Тому ми зараз очікуємо поки перемир'я, відновлюємося і проводимо обмін. Зараз ми провели інтерв'ю з самих э, подрозділенького на самі були С вами был Дмитрий Комаров, шоу «Наизнанку». Всего хорошего.